Здравствуйте, уважаемые зрители телерадиокомпании «Степ». Я рада приветствовать всех, кто в этот час с нами. Главным событием предыдущего месяца для всех нас стали внеочередные выборы президента Украины. Для ряда отдельных городов, в числе которых и «Желтые воды», это еще выборы в органы местного самоуправления. И хоть это событие уже свершившийся факт, но отголоски его еще слышны. И в этом плане нам интересно мнение о данном событии людей, которые в свое время были не просто участниками избирательной гонки, но и стали ее лидерами с наибольшим количеством голосов избирателей. И сегодня у нас в гостях человек, который не понаслышке знает, с чем столкнется руководитель, беря на себя ответственность за весь город. Какие проблемы существуют и где есть перспективы для развития? первый заместитель городского головы с 2002 года, городской голова «Желтых вод» с 2004 по 2006 год, советник генерального директора горно-обогатительного комбината Владимир Григорьевич Горячий. Здравствуйте, Владимир Григорьевич. В свете последних событий хочется узнать ваше мнение о прошедших выборах и, в частности, местного уровня. Как вы считаете, насколько для вас они были достаточно открытыми и честными, и насколько были предсказуемы результаты голосования. В желтых водах выборы проходят, ну, на мой взгляд, как мне кажется, ну, честно, добросовестно. Я, в принципе, ну, полагал, ну, я не пророк, но тем не менее полагал, что так как они состоялись, они где-то так и состоятся. Ведь жители нашего города, ну, будем говорить, устали если можно так выразиться, и хотят э, видеть на посту главного начальника города, миского головы, ну, хозяина, который бы мог бы должным образом распорядиться, должным образом за них побеспокоиться. Ну, я надеюсь, что так будет. Явка была 56%. Как вы считаете, насколько это действительно такой высокий показатель для «Желтых вод? Я полагаю, что для той ситуации, которая в настоящее время ну, имеется в государстве, явка для наших жителей достаточно высокая. Владимир Григорьевич, имея довольно большой опыт руководства городом, у вас был бы неплохой шанс, предлагая свою кандидатуру на нынешних выборах. Почему вы этого не сделали, не участвовали? Я не выставлял свою кандидатуру по той причине, что значит, им этим просто должны заниматься более молодые, но опытные люди. Понятно ваше мнение. И еще такой вопрос. Мы все прекрасно понимаем, что на данный момент в нашем городе, в желтых водах, существует масса проблем. Вот те проблемы, которые требуют первоочередного решения, по вашему мнению? Это прежде всего это создание новых рабочих мест, создание новых производств. Значит, город стареет. Надо, вот что бы то ни стало, предпринять неимоверные усилия для создания новых производств новых рабочих мест это первая проблема и вторая проблема ну над которым ну, мне кажется надо депутатскому и городскому голове работать меня очень удручает о том что бюджет хронически не выполняется а что такое невыполнение бюджета это главный закон местный закон для желтоводской громады это значит, программы, те, которые декларируются, их нельзя выполнить, просто нет денег. Вот. Резервы для этого есть. И последний вопрос, на который я хотел бы, ну, вот так это, исходя из моей точки зрения, я все говорю, как я это дело понимаю, у городского головы вот, должна быть команда, команда единомышленников, которые бы так как и он, так и они хотели бы на сети достичь поставленных целей, и не просто хотели, а предпринимали неимоверные усилия для этого. Потому что без команды, вот такой единомышленников, ну достичь этих целей ну, просто невозможно. И в чем же перспективы для нашего города? Перспективы есть. Еще не все потеряно. Потенциал в городе очень большой. У нас в городе большой потенциал, и он еще сохраняется. Прежде всего, перспектива какая? Значит, это создание новых производств, создание рабочих мест. А создание рабочих мест значит, даст возможность увеличить поступление в налогу, налогооблагающую базу. И надо посмотреть, а все ли в желтых водах платят налоги. Понимаете, если бы все руководители предприятий, частные предприниматели, вот думали над этим. И дополнительно что-то значит, поступало, значит, жили бы мы лучше. Спасибо. Ну и возможно, какие-нибудь пожелания хотите высказать Владимир новому руководству города? Хотелось пожелать новому руководству, вы знаете, неимоверной настойчивости. Даже из тех больших планов. Если даже 50% ну, будет выполнено, это уже результат. Так что я хотел бы пожелать настойчивости, вот, создания такой команды, вот, единомышленников, работоспособной команды, вот, чтобы эта команда думала о громаде. Для того, чтобы у них хватило здоровья, вот, психологической выдержки. Вот, и они смогли декларированные, задекларированные цели, которые они значит, в, своих предвыборных, в своей предвыборной программе значит, говорили, обещали выполнить. Конечно, за полтора года ну, что-то ростки дать реально. Может, глобально что-то, но значит, показать о том, что процесс идет в правильном направлении и народ и люди это воспринимают положительно, вполне реально, я считаю. Владимир Григорьевич, спасибо вам за интересную, содержательную и искреннюю беседу. А я хочу напомнить нашим телезрителям, что у нас в гостях сегодня был советник генерального директора Восточного горно комбината Владимир Григорьевич Горячий. Телерадиокомпания радиокомпания «Степ». И я напоминаю, что тема нашей передачи – прошедшие внеочередные выборы глазами экс-руководителей города Желтой Воды. Именно поэтому у нас в студии гость – почетный гражданин города, экс-депутат горсовета пяти созывов, Городской голова «Желтых вод» двух каденций с 1994 года по 1998 и с 1998 по 2002. Член исполнительного комитета Желтоводского городского совета Эдуард Наумович Здравствуйте, Эдуард Амулович. Спасибо, что согласились с нами встретиться. И сразу же первый вопрос. Что вы думаете по поводу недавно прошедших выборов? Я со всей пристрастностью смотрю за прохождением, за подготовкой, за агитационными моментами при этих выборах. Никаких претензий вроде бы и предъявить нельзя. Все было демократично, все было нормально я полагаю, что самыми основными претендентами были значит, Малаок Елена Ивановна и Тарасенко Василий Вениаминович. Ну, Тарасенко, я не полномочен какие-то, я очень хорошо давно знаю этого человека. Оценок ему никаких не буду давать. Я скажу только, что это человек трудяга. Что это человек, который сам себя сделал. Человек, который, значит, тот малый бизнес строительный, которым он занимается – при всей сложности вести такой бизнес сегодня, я бы так сказал, что он более-менее преуспевает. Придется очень многое брать на себя и решать, так как он это понимает. А поддержку депутатов ему придется зарабатывать. Дарт Наумович, ну, перечень ваших заслуг перед городом достойно уважения. Многие знают, помнят, что вы сделали, и не понаслышке, да? И, конечно же, у вас огромный опыт как руководителя. Скажите, если бы вы подавали свою кандидатуру на этих выборах, вы были бы серьезным конкурентом с таким ценным багажом. Почему вы не, не сделали этого? Ну, я просто, знаете, реально оцениваю свои возможности. Приходит время, когда нужно давать возможность. Молодежи показывать себя. Мы должны оказывать им консультационные, любую поддержку. Есть вопросы у этих людей. Ради бога, обращайтесь. Мы все как жители города нашего желтой воды знаем, сколько проблем существует. По вашему мнению, первоочередные. Я... Городу, ну как в воздух. Просто, значит, я не знаю как. Необходимо внедрение, постройка, расположение в черте города какого-то промышленного предприятия. Пусть оно будет небольшим но ну, чтобы это было что-то нужное городу, чтобы оно финансировалось его строительство, чтобы были рабочие места, пускай их будет там 3-4 сотни этих рабочих мест, но это живая струя такая в жизнь города была, вливалась бы. На данный момент какие перспективы все-таки города, в чем вы их видите? Чем мы располагаем? Располагаем мы сетью малых предприятий, малого бизнеса. Ломать эту бюрократическую машину, которая препятствует упрощению выполнения их своих задач. То есть малый бизнес может на, этой, на этом этапе, на этой стадии наш город значительно укрепить и поднять. Конечно же, это судьба дальнейшего нашего Востгока. Государство никогда не пойдет на то, чтобы ухудшить условия труда для комбинатов. Будет хорошо дела идти у Васгока, будут они хорошо, лучше защитно идти и у города. А в отношении городского головы, как вы считаете, что будет влиять на эффективность его работы? Что можно сказать человеку, который ну, значит, по собственному желанию взваливает на себя вот эту ношу. Выдержать эту ношу, не сломиться под ней, слушать людей, прислушиваться к советам идеи свои какие-то воплощать в жизнь. И делать все для того, чтобы каждый день даром не проходил. Команду себе взять такую, чтобы работать, работать и работать. Значит, надо не ждать, значит, каких-то директив, не ждать какие то там мам мамы с неба, так сказать. — Эдуард может быть, здесь моментом, хотелось вам сказать какие-нибудь пожелания новому руководству? носили дорогу идущие. Человек делает какие-то дела, результат обязательно наступает. Если человек просто сидит и ждет откуда-то чего-то, то результат не наступит. Я просто знаю, насколько знаю Василия Неоминовичу, он трудя, он труженик. Он человек, который значит, все своими руками сам себя сделал и поставил, я думаю, что он сумеет это сделать. А его депутатскому корпусу, вот это я хочу всерьез с ним обратиться, с просьбой. Да, он не с этой партии, которая большинство депутатов наших сегодня, но он наш, избранный нашим народом, нашим населением нашего города мэр, поэтому он вправе рассчитывать на вашу поддержку и понимание, я вас тоже к этому Призываю, потому что один он ничего не сделает. И мы вправе ждать, что наступит улучшение какое-то. От всей души, конечно же, я желаю, чтобы у Василия Ильича это получилось. Спасибо большое за общение за с нами, за очень хорошее, интересное высказывание и мысли. И хочу напомнить нашим телезрителям, что у нас в гостях был. Бывший депутат Пяти Соседов городского совета и руководитель нашего города, ныне действующий член исполнительного комитета Желтоводского горсовета, Ханис Эдуард Наумович. А мы еще пожелаем с вами в конце успехов в новоизбранному мэру и его команде. Дай вам Бог, ребята. Продолжаем передачу, посвященную прошедшим выборам в Украине и взгляд со стороны экс мэров города Желтые воды. С этой целью мы пригласили для беседы экс-городского голову Желтых Вод с 2006 по 2010 год Голуба Василия Федоровича. Здравствуйте, Василий Федорович. Доброго дня. Спасибо, что согласились встретиться и нашли для нас время. Як ви поняли, річ пайдет о последних выборах в Україні. Лічно ви принимали участь в голосуванні і за президента України і за мера жовтихлотку. Зрозуміло, я завжди ставлюся до виборів, а тим більше виборів президента України, виборів міського голови і міської влади. З повною відповідальністю вважаю, що всі люди, які в тій чи інші мірі бажають успіху і розвитку як держави, так і міста, повинні приймати участь. У виборах. Щодо результатів, зразу скажу, що підтвердились мої наміри щодо тих кандидатів як і в президенту України, так і на посаду міського голови. Це, а з іншого боку, трошки здивувало той процент виборців, які прийшли безпосередньо голосувати на вибори за першу чергу президента України. На міського голову, якщо проводили окремі вибори, зрозуміло, що явка. На жаль, у нашего места завжди была не дуже высокая. Василий Федорович, среди прочих экс-мэров города Желтой Воды, вы относительно недавно руководили нашим городом. И жители хорошо помнят вас в этой должности и вашу работу за этот период. Вы проявили себя за время занимаемой должности как грамотный руководитель и, что немаловажно, демократичный. Я думаю, це очень цінне і рідке качество як для руководителя такого уровня. Чому ж в тих виборах виборах вы не захотіли прийняти участь? Причин для того, щоб не йти на ці вибори, у мене було декілька. Я не хотів би про них зупинятися. Я думаю, що це людям не дуже буде цікаво. я вважаю, що кожен кожна людина, яка повинна займати або займатиме виборну посаду у нашій державі або взагалі вона? Повин бути демократичною, тому що сьогодні ти на посаді міського голови, а завтра ти можеш статися, як це й стається завжди пересічним громадянином. І Будеш також залежати від тієї людини, яка керує містом, чи державою, чи ще десь. Понятна ваша позиция, спасибо. Продолжая нашу тему, переходим к поствыборам. Постепенно вот стихает эта общая напряженность в преддверии выборов президентских, ну и в нашем городе в частности, мэра. И город все-таки постепенно возвращается к привычной жизни, ну и соответственно к привычным проблемам, которые на это время несколько приутихли и отошли на второй план. По вашому мнению, первачередні проблеми, котрибу вот, розрішення, на сьогоднішній, на мій погляд, дуже багато є напрямком витрат коштів, але недостатньо тих напрямків, за якими ці кошти повинні збиратися. У нас у місті недостатньо тих підприємств і підприємців, які б давали можливість наповнювати бюджет міста в першу чергу за рахунок. Тих законних норм, які стосуються доходної частини кожного бюджету, треба створювати додаткові робочі місця. Для цього ніхто нічого іншого не придумав, як треба залучати інвестиції. Я думаю, що є і новому міському голові, і міській раді над чим попрацювати. їм бажаю в цьому напрямку успіхів. Проблеми багатьох населених пунктів. Це в першу чергу занедбаність житлово-комунального господарства дуже великих зусиль. У цьому році для початку опалювального періоду, тому я хотів би в цьому плані побажати і міському голові, і керівникам в першу чергу комунальних підприємств, попрацювати з тим, щоб все ж таки віднайти можливості вирішення цих проблем, хоча б частково і тоді. возможно, мы трошки станем жить лучше. Василий Федорович, на собственном примере, как мэра, вы могли бы сказать, что необходимо или наоборот недопустимо в работе городского головы, чтобы добиться хороших результатов и изменить в лучшую сторону жизнь города? Каждый керівник должен быть честным, в первую очередь, перед самим собой, перед своей семьей, перед своими батьками. По-друге, зрозуміло, що треба постійно е, вчитися. І в першу чергу дуже добре знати е, правовідносини, і зрозуміло, що в цьому аспекті треба достатньо попрацювати для того, щоб не робити тих помилок, які можливо робилися до цього часу. Ну і може, бути, ваше пожелання лікаки, небудь напутстві для нового руководства. Я хотів би побажати. І е, обраному міському голові і міській раді в першу чергу виконавчому міської ради попрацювати над тим, щоб втілити ці програмні засади, е, які з якими йшов на ці вибори, які з якими переміг міський голова. Якщо втілиться ця програма, хоча б на 80-90%, то я думаю, що Жизнь в нашем месте покращится. Это мое видение. Спасибо. И э, мы благодарим еще раз за то, что уделили нам время и за содержательную интересную беседу с вами. Всего доброго. Я вам благодарен за приглашение. Всего наилучшего. Напоминаю нашим телезрителям, что у нас в гостях был экс-городской голова «Желтых вод», Василий Федорович Гол. Также свое мнение и взгляд на последние внеочередные выборы в Украине выразили нам экс-городские головы «Желтых вод» Владимир Григорьевич Горячий и Эдуард Наумович Ханис. А у нас все к этому часу. Увидимся.